Они в Лас-Пальмасе. Знакомое мне давным-давно место. Я сюда не пришел впервые, а вернулся. И радуется моя душа траве зеленой, кустам каким-то цветов, этому дереву фиг и знакомому монументу, странному. И домам, многоэтажным домам. Господи, я забыл, как они выглядят на Форте-Вентуре. Там запрещено строить дома выше трех этажей. Зеленая травка, боже. А тут знакомый бульвар. И там торговый центр, который я когда-то покупал новыми сказки на испанском языке. В этом бульваре я, бывает, вечерами гуляю. Вчера сидел тут, пил вино. Вообще классно. Я рад, что я вернулся в Лас-Пальмас. Любимый город, можно сказать. Возможно, это город, где я и останусь. В конце концов. А может, и не смогу. Это джедайское все-таки испытание. Но пока буду тут, как радует тень деревьев и шелест листьев. Это просто чудо, которое можно оценить, лишь пожив в пустыне. Гуляу.